Здравствуйте, дорогие друзья! Сейчас я хочу показать, как своими руками можно делать камину из самых дешевых кирпичев. Каменный мангал для приготовления шашлыков, лавашей, ламарджу и разные люля-кебаб, разные продукты. Очень легко и просто, смотрите. Я эту тему показал однажды на клипе Юра Азаровского, моего соседа, он главный блогер Анапи. Он снимал клип, я там показал, как готовить это мангал. Клип называется в ютубе «Пора жарить шашлыки от Гамлета». Посмотрите там подробности, как мангал готовят, как мариновал мясо, как жарили. Сейчас хочу на моем канале показать еще раз, как я его готовлю. Готовлю это очень примитивный, легко, не надо иметь строительное образование, опыт. Любой человек может такой камень сделать. Ну, если есть огород или дача, или где свободный где-то участок, вот такой делается. Первый я три ряда я пензавлога делал такой этот фундамент. Туда внутри какие-то всякие ненужные камни. Делал монолит бетон так делал. Потом один ряд полностью кирпича ложил, вот так. 3 ряда. Сейчас покажу. Вот раз, два, 3 ряда кирпича полностью до конца ложил ровно. Да, перед этим делал еще уровень под уровень, бетон делал под уровень, чтобы оно ровно было. И 3 ряда кирпичей ложил до конца. Потом делал лодочку такую вот так. Раз, два. И так кирпичи ложил. Там делал бункер для костра, где будем и лаваши делать, ламарджу, а здесь люля-кебаб, шашлыки. Этот кирпич, один кирпич там немножко низковато, я еще вот такой уголок положил, получается 10 сантиметров глубина. Это нормально для дома, для себя, для своей семьи готовить. А для продажи там делают другие мангалы, там более глубокие, длинные, широкие, там для больших шамбуров. Вам это не надо, для своей семьи до 5 килограмм мяса, это вам хватит. Но если будет чуть больше мяса, скажем, килограмм 10, дайте второй ряд кирпичей, вот так. Вот второй ряд кирпичей, знаете, у меня вот запас я кирпичей взял. Второй ряд. Чуть глубже, чтобы побольше туда поместиться, если на 10 килограмм мяса, если у вас будут гости. А так, для семьи, это хороший аппаратура, мангал для натуральной продукции, шашлыки, люля-кебаб. Ну, это как праздничный делать закуски. Спасибо за внимание.